на повышенном, а ветер на западе дует западный ветер, на севере северный, на востоке восточный, а у нас на южной всегда дует южный ветер. Прогноз погоды «Южный ветер». Вот уже 15 лет он дует на просторах поселка Железнодорожного, а точнее в Доме культуры имени Петрякова. Так оригинально воздушные нимфы из коллектива эстрадного танца «Южный ветер» представили свои лучшие танцевальные номера на юбилейном концерте, который прошел 10 февраля. Народные, современные, классические бальные танцы. Девчонкам из «Южного ветра» под силу любой жанр. Педагоги коллектива Анастасия Антонюк и Дарья Черныш вкладывают в воспитанников и знания, и душу. Им особенные слова поздравления и благодарности от учеников, их родителей и коллег. Анастасия Юрьевна, Дарья Константиновна, что хочется пожелать в этот вечер? Ну, вы и ваш коллектив являетесь брендом нашего Дома культуры. Все мероприятия мы даже не представляем без ваших ярких, красочных номеров. Желаем вам, прежде всего, здоровья, вам, вашим деткам, всем близким, чистого неба над головой. Я еще очень хочу сказать слова благодарности Дашеньке и Анастасии Юрьевне. Анастасия Юрьевна, это большое счастье, что вы из своих учеников воспитываете своих помощников. Даш, спасибо тебе огромное. Тот вклад, который ты вносишь в работу нашего ДК, он неоценим. Мы тебя очень любим, мы тебя ценим и надеемся, что впереди у тебя большой творческий, успешный путь, так же, как и у нашего любимого «Южного ветра». В юбилейном концерте приняли участие все возрастные группы танцоров. Кроме действующих участников, шквал аплодисментов собрали и выпускники коллектива. А в финале все юные артисты вместе исполнили гимн «Южного ветра». На ладошках небо пляшут облака, в доме запах хлеба и парного молока. Как она прекрасна, милая земля, льется наша песня.